Вітаю глядачів телеканалу Ради в ефірі програма Власний погляд. Гість нашої студії, народний депутат України Андрій Сенченко. Я вітаю вас в нашій студії. І сьогодні досить активно будуть обговорювати події в парламенті. Як би ви прокоментували як представник опозиції те, що відбулося сьогодні в парламенті? Знаєте, я в відповідь на ваше привітання Хотів би сказати добрий день. але, к сожалению, просто складно сьогодні проізнести ці слова, тому що день дуже тривожний. И он тревожный в силу того, что сегодня не использован очень важный шанс для начала диалога и э, поиска формулы, которая позволила бы выйти э, из политического кризиса и которые бы поддержали граждане страны, которые сегодня мерзнут на Майданах. То, что сегодня э, в Раде партия регионов не получила команду, а они действуют только по команде, не получила команду голосовать, За отставку правительства, вот это как раз и перечеркнуло этот шанс. И начиная с сегодняшнего дня, уже не 99, а все 100% ответственности на плечи президента Януковича. Власне, чого вы очікували? Наскільки скільки передбачено саме такий розвиток подій? Ну, правильно, ведь то, что происходит, люди стоять на Майданах, оппозиция. выступает за ну, коренное изменение ситуации в стране это уже назрело и но мы не пытаемся ну скажем так идти стенка на стенку мы как раз пытаемся найти нормальную легитимную формулу решения этих проблем ну давайте поймем у нас есть законы которые которыми определено и закреплен вектор развития страны таскать в Европу власть перечеркивает да, мы понимаем ответственность Януковича, делается руками правительства. Дальше за три года под все разговоры о реформах по сути дела разрушена экономика, коррупция ну, достигла просто небывалых высот, разрушена вся система социального обеспечения граждан. У нас огромная страна, эта система она была несовершенна, но она хотя бы позволяла людям вот тем самым миллионам украинских пенсионеров, инвалидов прожить как-то. Это сегодня все перечеркнулось. Дальше перечеркнулась вся надежда на хоть какую-то пенсию для тех людей, которые вот должны были выйти на пенсию. Перечеркнули надежду по сути погромами бизнеса, уходом инвесторов. Перечеркнули всякую надіжду на робочі місця для молодежі на сохрання робочих місць для людей середнього віку. Якщо... От це все результати роботи, якщо... за це надати відповідати. якщо відійти від того фактажу, який ви перераховуєте, про це досить багато говориться, особливо опозиція. Досить часто апелює саме до таких понять, чи ставилися, чи підходили ви з розумінням до того, що ситуація розвиватиметься саме так? Наскільки було підготовленим рішення, чи бачили ви можливість провести його через парламент? И чи не поспешили его ставить сегодня? Адже э, решение такой важной, наверное, должно быть подготовлено. Знаете, если бы речь шла только об ответственности за ситуацию в экономике, в социальной сфере, <говорит> в социальной сфере можно было там, ну, еще неделю потерпеть. Но последней точке случился кровавый разгон Майдана. Дальше все это закрепили провокациями здесь на банковой, когда, ну по сути, переодетые сотрудники спецслужб, об этом материалы сегодня уже есть в СМИ это уже не голые слова, провоцировали всю ситуацию. Им нужна была бойня. Ну, слава богу, так сказать, просто плечом к плечу стали депутаты, отстояли, не дали пролить кровь на, на банковой. Но остался все равно вопрос, а где тот исчезнувший парень, которого била милиция? Где он? Вот у нас очень тревожное чувство. И поэтому сегодня говорить... А вы и подтверждение факта того, что действительно у пропала без вести и никаких информаций? Ну, если его, его жена, его адвокат там бьются, так сказать, о двери всех угу. застенков киевских, так сказать, милицейских и не могут найти ответа. И вот ничего не говорят то да, то нет, то, то закрывали, то не закрывали, то принимают заявление, то не принимают, то есть, ну это уже э, вот такая грязная очень возня. Так вот я еще раз uh -huh. отвечаю на ваш вопрос: сегодня нет и у страны, и у власти времени на какую-то растяжку. Ви знаєте, на самом деле але происходит... питання насправді розтягнулося і в часі, і не зрозуміло, як діяти далі. Адже відставка уряду це була одна із головних вимог опозиції і власне, одна із головних вимог тих людей, які сьогодні стоять на майдані. Сьогодні не відбулося. Знову ж таки, я повертаюся до цього питання, чи не поспішили ви наскільки готовим було це питання, аби сьогодні його ставити в порядок а, денний? точки якщо Такий... з точки зору процесів проїздших в країні, то этот питання перезрів давно, якщо з точки зору готовності Януковича прийняти рішення? в том килькости голосов в Да нет, ну это зале. это, это поймите правильно, ну бессмысленно обсуждать там э, правая половина зала, ну так глядя на сцену, то есть э, регионы и их сателлиты голосуют по команде банковой бессмысленно там считать голоса и э, щупать как температуру, настроение и так далее. Не было команды, была бы команда, они бы мгновенно проголосовали. Более того, я ну, имею какую То вы чекали команды, что будет дана команда партии Регион, фракции Слушайте, партии Регион? Мы ставим вопрос, который перезрел в обществе. А власть должна, извините, щупать эту температуру и понимать, реагировать. Если власть неадекватно оценивает ситуацию и неадекватно реагирует, то это только повышает температуру в обществе и усложняет поиски решения. Я хочу вам сказать, что есть очень э, страшные симптомы, потому что я разговаривал с со многими регионалами сегодня, у них было там ночные всякие посиделки. Э, они говорят, что да, мы вот были за то, чтобы, ну, по крайней мере, часть из них, за то, чтобы правительство отправить в отставку и идти уже по пути диалога. Но есть еще и другая часть, которая говорит, ну, вообще-то говоря, мы пойдем на раскол страны. То есть вы рассчитывали на части, нагласив самый вид представителей фракции партии? Мы рассчитываем на то, что власть прислушается к гражданам страны, которые терпеть уже дальше такое отношение к нашей стране не будут. здесь уже расчеты вход mm -hmm. не идут но я еще раз хочу заострить внимание на тех кто mm -hmm. сегодня пытается так сказать на весы бросать и шантажировать сегодня майдан шантажировать оппозицию тем что они пойдут на раскол страны я сразу хочу сказать, не буде 2004 тисячі четвертого і п'ятого года там Сєвєродонецька і так далі. Атвієственність будуть нести по повній програм. А тепер, якщо розглядати події, як ті розвивалися сьогодні в Верховній Раді, рішення про відставку урядів було заявлено. Були відповідні проведені певні голосування. Уряд прийшов до Верховної Ради. Чи знали ви на момент того, як ви вносились на розгляд питання відставки уряду про те, що буде оголошена постанова від комуністів? Послушайте, и насколько действует был бы выход да, из для ситуации? Да, у нас любой вариант выход в этой ситуации, потому что нужно отправить это правительство в отставку, потому что это то правительство, которое каждый день наносит ущерб стране, каждый день теми действиями, которые они предпринимают, и бездействием там, где на самом деле надо было бы на страну так сказать работать. Это перезревший вопрос. Именно поэтому я ценю, от имени всей оппозиции встал и сказал, мы готовы проголосовать за проект коммунистов. Представляете, представляете, нет, а вот представьте, не себе, представьте себе, насколько сложно было свободе поддержать вот это общее решение. Но они пошли, потому что они в большей степени, в значительно большей степени понимают, какую они несут ответственность нежели та публика, которая сегодня представляет партию регионов. То есть информации про то, что будет озвучено, прелюдано постанову от коммунистов именно в ходе обговорения этого вопроса у вас нет, не было? Нет, нам... это заготовка была а, Симоненко, задача была понятна, поставить неудобное положение там оппозицию, в первую очередь свободу. И еще раз, мы не играем в эти мелочные игры, потому что сегодня на парламенте, ну по сути на плечах парламента была ответственность. За выход страны из кризиса. Парламент, к сожалению, не смог эту ответ, этой ответственностью распорядиться в интересах страны. И поэтому повысилась сегодня температура после вот такого заседания. И она сегодня ощущается на Майдане. А дальше последствия теперь встал на повестку дня вопрос о распуске парламента. Потому что если этот парламент не будет работать на страну, то он не сможет работать вообще. Люди просто не позволят. Но, соответственно, встает на повестку дня вопрос, извините, о досрочных прекращениях полномочий президента. Каким на... вот. Для а я как раз вам хочу сказать, что мы, пытаясь отправить в отставку правительство, угу. пытаемся удержать ситуацию в правовом поле. Ну, еще раз. Власть многократно за последние три года вышла из правового поля, в том числе, я так сказать, переделывая, вводя в действие там незаконно э, э, другую конституцию и так далее неоднократно. Тобто ви повертатися більше не будете до питання відставки уряду? Це питання вже вичерпало себе Знаете, на сьогодні. Будете діяти раз, іншими? Ще раз. Якщо власть трезво оцінить ситуацію і почне йти на навстречу з точки зору не якихось підковірних, ми не на якісь підковірні переговори не підуть, а з точки зору реальної нормалізації країни, возврата країни на демократичний путь розвитку. восстановление элементарных просто норм, которые обеспечивают социальную защиту граждан. Если этого не будет, в конце концов выполнение закона в части все-таки, так сказать, евроинтеграции реального, не болтовни, которая была два года. Если этого не будет то я не знаю, что еще может удержать власть в ее креслах. А зараз, выступаючи в ходе процедуры, когда говорилось о отставке уряду, запевнив, что будут сделаны висновки и будут певні кадровые чистки. Это вопрос на сегодня оппозиция даже не, не рассматривает и не считает компромиссным. тут сдача отдельных персонажей ну, абсолютно ничего не решает. Еще раз, настолько кардинальные проблемы в стране, что их просто перестановкой стульев решить уже невозможно. Які дії далі будуть після того, як не було сьогодні проголосовано відставку уряду? Опозиція вже має план дій? Безусловно. І, ä, і это, наскільки это... він буде жорстким, уже зважаючи на сьогоднішні події От в парламенті? Ще раз я хочу, щоб ви розуміли правильно. Це угу. сьогодні рождається в спілкуванні з мільйонами людей, які виходять на Майдани по всій країні. І у нас є комунікація і чітке розуміння. А то, что сегодня уже не одна, а несколько областей бастуют, и есть области, которые постепенно в этот процесс входят, но вы же понимаете, что это, по сути дела, остановка всех процессов. Угу. Да, то, что блокировано правительство, блокировано, теперь следующий шаг однозначно будет блокирование администрации президента. Еще сами разумею, что парламент так тоже может быть заблокован, а вы уже принято решение а, можно существует. Нет, я хочу вам сказать следующее: сделан шаг к тому, чтобы подтолкнуть блокирование, потому что парламент еще может вернуться к работе. И это может быть все-таки каким-то шагом для нормализации. Потому что, еще раз, сейчас решается в том числе судьба украинского парламента. Если бы сегодня отправили, отправили правительство в отставку, то можно было говорить, что ну, опорой какой-то легитимной власти в стране является парламент. Но если этот парламент окончательно себя дискредитирует в глазах граждан, то опять-таки никто не удержит людей от того, чтобы просто блокировать его работу. Орган, который просто, извините, деребанит бюджет страны, никому не нужен. От як би як, наприклад, будуть розвиватися події завтра. Депутати зможуть вийти на роботу і проводити, і працювати в пленарному режимі. Чи сьогодні ви вже знаєте саме про такий розвиток і чи є доцільність, зважаючи Vous на останні знаете, події? Ми, от... ми будемо там, де будуть люди, тому що те, то, що будуть блокуватися всі центральні учреждення, це mm -hmm. рішення сьогодні прийнято людьми на Майдані. И наша задача сделать так, чтобы власть не устроила провокации. Никто не будет вламываться ни в какие кабинеты администрации президента, Кабмина и там Верховной Рады. Сегодня все эти разговоры о том, что собирались штурмовать Верховную Раду, они абсолютно абсурдны. Вот то количество Беркута, заблокированные улицы автобусами, это полный абсурд. Потому что мы как раз предлагали, чтобы Рада своим решением помогла стране выйти из кризиса не смогла. Так вот еще раз, блокироваться будет. Никто ничего не будет штурмовать. Мы сделаем все, чтобы не допустить никаких провокаций. Як, наскільки вам вдасться такая ситуация, чтобы не допустити провокацій? Зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують, Майдан дійсно радикалізується. Чи не Перегріємо ми температуру, чи не підвищимо рівень температури Знаєте, на, на вулиці, і чи не перейдемо до силового до силових методів впливу на владу, наприклад, чи вдасться вам стримати людей? Ви Знаєте, сьогодні люди намного трізвіє оцінюють uh -huh. ситуацію, ніж ли, к сожалению сказать, президент і вся верхушка української власти. Тому що ті провокації, які були ну і ще раз сьогодні все абсолютно чітко понятно. Вот вы знаете, когда шла колонна в воскресенье на митинг, вот у меня жена шла в колонии. Я шел там в сказать, там у меня были обязанности, она шла в колонии, и как раз в тот момент, когда они проходи, эта часть колонны проходила здание КМДА. Там на распашку были открыты двери. Если вы помните, последние 2-3 месяца, там вечно кордоны Беркута, все закрыто, и даже ручки дверные открутили. Так вот, все было на распашку. Вдруг из колонны выскакивают люди не молодежь, не пацаны, а совершенно так нормального, уже сложившегося возраста, так, 35-40 лет, на, хочу вам сказать, не бандитской наружности. Это совершенно очевидно переодетые сотрудники спецслужб. Дальше что эти люди делают? Начинают бить стекла в КМДА и бросать какие-то бутылки. При этом, вот у меня жена говорит, которая была в этом месте совершенно случайно, она говорит, запах э, жидкости такой горючий. Что хотели сделать? Хотели устроить, извините, поджог украинского Рейхстака. Поэтому сегодня люди самоорганизуются на Майдане. Мы им помогаем. В тех местах, где они там обогреваются, там, где они стоят, где палатки, э, они але... сами следят за Андрей, дисциплиной. Но по прице, да. очиканному результату. Нехай він був би проміжним, але очікуваних результат сьогодні не було. Чи можна ну, скажімо, припустити таке, що ці провокації все-таки можуть посилити, зважаючи на ті настрої, які сьогодні панують, і можливо на ті емоції, які є сьогодні, і, можливо, вони ще будуть проявлятися якимось чином. І от... Як діяти в такій Знаете, ситуації, я... щоб не допустити силового да. варіанту відповідно реакції силовиків з іншого боку? Тут і на І заключається вона в том, що сьогодні е, в, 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 в голове української власті і в консультантах української власті є люди, які заінтересовані в ситуації. Ну, Є те, хто всерьез обдумують варіант чрезвычайного положення. Во-первых, я хочу напомнить, що в соответствии з Конституцією. без парламента ввести чрезвычайное положение невозможно. Я думаю, что ввести его даже голосами большинства сегодняшнего почти невозможно, потому что каждый из этих людей будет понимать, что он понесет персональную ответственность. Здесь не получится закрыться коллективным решением. Так вот, еще раз хочу сказать, что провоцирует конфликты, по сути дела, провоцирует какие-то кровавые бойни сегодня власть руками переодетых силовиков. Сегодня, И завершив нашу тему, вот до того, как мы закончим, я хочу сказать, что сегодня удалось журналистам сфотографировать удостоверение одного из переодетых персонажей, который в гражданском циркулировал в Верховной Раде, заходил, выходил такой в такой спортивной одежде. Удостоверение, кстати, просроченное до 2012 года о том, что это сотрудник Крымского территориального управления внутренних войск, спецназ внутренних войск. Андрій Віленович, і все-таки для того, щоб заспокоїти наших громадян, і як не допустити ескалації цього процесу, зважаючи на, знову ж таки, на всі, і чи вистачить в опозиції сил, зберегти спокій в суспільстві і не допустити най... розвитку найгіршого варіанту? Це для Ми, того, не, щоб для... наші глядачі зараз розуміли, що. Ми для цього діляємо все. І повірте, ще раз, люди на Майдані настроєні мирно, всі ці попитки. силами контролируемых государством телеканалов, просто рассказывать о том, что тут чуть ли не бесчинства какие-то. Еще раз, люди отстаивают свои права, делают это абсолютно мирным путем. И поэтому вопрос сегодня этот надо адресовать не тем, кто на Майдане, не оппозиции. Этот вопрос нужно адресовать власти. Хватит ли у них, не знаю, разума, просто совести, чести, воли для того, чтобы начать принимать решения в интересах страны. Если такие решения начнут приниматься, и будет это делаться достаточно энергично, То в цьому випадку там почне знижати температуру в обществі. Будемо сподіватися, що все-таки ситуація буде розвиватися більш-менш штатно, і події все-таки будуть контрольованими. І ситуація в, в країні і в, в українській столиці також. Поки ми що... ми цим роботи поки що дякую вам за участь у нашій програмі. Народний депутат України Андрій Сенченко був гостем нашої програми. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським. Напевно, з нами ви зможете дізнаватися про події в країні і в, в, в столиці безпосередньо. Будьте с нами, дивіться. Я думаю, что мы обязательно еще встретимся.